Алё, виват! Сколько раз тебе говорить? Без шпаги не салютуют! Так в чем же дело? Дайте мне шпагу! Это исключено! Ты же не офицер! Как, кстати, поживаешь? Шалтай-болтай! Да так, все сижу, жду не дождусь, пока вы пришлете за мной! Что? Всю мою конницу? Всю мою рать? Да что такое? Каждый раз все одно и то же! Уже 150 лет! Придумай, наконец, что-нибудь новенькое! Хм, новенькое? А что? Это можно! Только что-то новенькое – это давно забытое старенькое. Вот скажите, мой король, можно ли победить войско без оружия? Нет, нельзя. Ровно как и без пехоты, кавалерии, и без провианта, и всего такого. Нет, вы ошиблись, король. Можно? Да как ты смеешь говорить, что я ошибся? Шалтай-болтай, ты случайно опять со стены не падал? Головой вниз. Вот не верите. Раджа один тоже не верил, пока не повстречался с одним философом. Заодно математиком. Ха, я не Раджа. Да и ты, шалтай-болтай, не философ. И тем более не математик. Прощай! Стойте, король! Можно победить войско при помощи деревянных фигур! Хотите, я вам их сейчас наколдую? Хотите? Вот, пожалуйста! И что это такое? Это король, королева, слон, конь, ладья пешка. В общем, шахматы. Шах в переводе с персидского. Король. А мат – смерть. Значит, игра называется «Король умер». Да как ты смеешь говорить о смерти короля в присутствии короля? Ну ладно, ладно вам. Назовем ее не шахматы, а читуранга. Значит, четыре подразделения войска. Ну, ну вот, вот это уже хорошо. И никакому королю не надо умирать. Вот это я понимаю. Собственно, она так и называлась раньше в древней Индии. Читуранга. Главное, это война без затрат. Да и вообще без всякого кровопролития. Вот что значит ша, читуранга. Но, я полагаю, как и в любой игре, в Читуранге также есть свои правила. Главное, это поставить э, королю противника мат. Э, то есть, э, поставить его в такую ситуацию, чтобы тот не мог уйти. Ха, прекрасно! Это прямо как в настоящей войне. Только, э, можно тебе вопрос? Что вот это за фигура? Конь? Да. Конь, кстати, самая хитрая и ловкая фигура. Может перепрыгивать через все остальные. Здорово! Прямо как в настоящей жизни. Но, король, что же может фигура короля? А, король – это центр игры. Кстати, короля защищает все войско. А королева, наверное, самая сильная фигура, не так ли? Да, именно так. А как вы догадались? Кстати, силы королевы возрастали с годами. Ведь сначала она была просто советником. Что ж, неплохо. Мне очень даже нравится эта игра. Но главное тут выучить, кто как ходит. Теперь каждый раз будешь приходить ко мне в мой дворец после обеда и будешь учить меня играть в чатурангу. Ой, слушайте. А может, а может после завтрака, а то после обеда спать хочется. <свист> Ну да. Будешь приходить каждый день в мой дворец после завтрака. И не забудь взять с собой свою игру. Ура! Мы научим шах читуранги все королевство. У нас будет самое шах... Самое четуранговое королевство во всем Зазеркалье. Да, только я издам закон, чтобы никаких больше. Король умер. Стойте, стойте. Ну как же тогда объявлять шах? Объявлять мат? Ну, ты же мудрец. Придумаешь что-нибудь. Попробую.